5 апреля 1710 года в месте... Конституция была принята в 1996 году, с большим трудом была принята, поскольку на то время в парламенте депутаты от коммунистической партии и от социалистов. И поскольку они на тот момент все еще надеялись на то, что Советский Союз будет восстановлен, поэтому Конституция независимой Украины долго ли не принималась.